канале Очаровашка Иришка. Сегодня мы приехали на природу. Смотрите, какая тут речка. Она такая красивая. Птички поют. И птички так сильно поют. Да, и деревья, смотри, какие красивые сюда. Но мы сюда приехали не с пустыми руками. Мы с собой взяли вот такие вот штуки. Их можно называть биваны, а еще их можно называть ламзаки. Смотрите, как удобно. У меня с этой стороны биван и с этой. Легенькие? Легенькие. Открывай. И еще они в чехлах. Если испачкается чехол, то его можно будет просто постирать. Смотрите, как он расстегивается. Вот тут вот нажимаем вот эту вот кнопочку и тянем. Доставай. Вытаскиваем. Мы открыли биван. Смотрите, какой он яркий. Тут вот такая вот застежечка. Вот такая вот. Ее надо расстегнуть. Разматываем. Ой! Ветер сдувает. Давай, разматывайся. Ого, он длинный. Он такой длинный. Больше, чем я. Попробуешь надуть? Да. Так, Что там внутри? здесь внутри пленка. Или как она называется? Клееночка, да, чтобы Да. не сдувалась? Ну, давай. Далеко не убегай. Опа. Ну, еще надо пару раз. Закрывай сразу. Я думаю, надо братика просить. Эй, ты куда? Так ты точно упадешь потом на него и будешь спать, да? Давай попросим братика. Да. Сейчас мы как его надуем. Ого! Ничего себе. Теперь закручиваем. Так. И что делаем? Он капец какой яркий. Застегнули, да, видишь? Да. Ну так, подождите, это у нас получился как кресло, да? Давайте попробуем. Ага. Его можно надуть как кресло, как диван, как кровать. Он может быть большой, средний и маленький. Ну попробуй. Это Сейчас попробую его сесть. Что там? Жучок какой-то. Он тоже захотел поспать. Прикольно. Ого! Вообще круто! Удобно? Удобно. Только солнце светит. Тенечки, да, нужно? Да. Так, это у нас как кресло. Ну, для тебя, в принципе, и как диван. Ну, надо еще, наверное, да, поднадуть? Ну да. Давай. А мы встанем. И пробуем. Давайте попробуем его
можно тенечек поставить. Не, давай додуем. Давай. Ну что, ребят, надуваем следующий. У нас их аж 3. Закрывай. Так. Как на веселых стартах. О, давай. Вот. Да смотри, молодец, ребенок надул. Закручивай скорее. Да. О, ничего себе. Так это парашют уже. Сейчас улетишь. Нет, еще сильнее нужно, ори. Желтый тоже яркий. Да. Смотрите, ребенок справляется. Давай. Элементарно. Ну да, в принципе, как кресло ты его надуваешь. Игорек может как диван, а ты как кресло. Отлично. Ребята, на нем прикольно полежать. И даже книжку почитать. А как еще можно на нем? А еще на нем можно вот так. Опа. На нем еще можно вот так вот. Подайте мне клубнички. Опа. Удобно? Удобно. Даже очень. Ну тут летит еще ламзак. Ну что? Ты довольна покупкой? Довольно очень сильно. Всем пока! Подписывайтесь на канал и палец вверх. Пока-пока! И нажимайте на колокольчик.